Он родился 31 июля 1928 года в Москве в семье студентов, выходцев из Башкортостана. Родители назвали его Талмас, что по-тюркски означает «неутомимый» или «тот, кто никогда не устает». И он впоследствии всей своей жизнью оправдал это имя. С детства Талмас любил много читать, особенно его увлекали книги о дальних странах и неведомых народах с необычными языками. Постепенно интерес перешел в увлечение и постижение разных наук, преимущественно гуманитарных. На выбор повлияли, пожалуй, две причины. Первая – пример родителей. Они оба были филологи, знали по нескольку языков – славянский, тюркский, писали, печатались. А в дальнейшем их специализация коснулась восточных языков. Его отец в свое время окончил Московский институт востоковедения и стал профессиональным дипломатом, автором ряда публикаций о народах Евразии. Мать также получила высшее филологическое образование, печатала в газетах и журналах свои стихи. В годовалом возрасте он вместе с родителями оказался в Турции, где последние работали в советских консульствах Стамбула, Измира и Карса в качестве дипломатов и переводчиков. И вторая причина после родителей – это собственная любознательность, собственное любопытство и желание познать новое. Я по натуре довольно любопытный человек, а все повторяющееся, старое, рутинное мне не так интересно. Я очень любил путешествовать, хотя в прошлом веке это было непросто. Тем не менее, мне удалось, сочетая работу и свободное время, побывать, я подсчитал, в 21 стране Европы и Азии. Правда, до Америки я не добрался, но я особенно не стремился. В Америку ездили мои внуки. В 8 классе юному Гарипову попалась в руки небольшая повесть Николая Тихонова «Вамбери» о знаменитом венгерском путешественнике и полиглоте. Эта книжка в большой мере определила выбор Талмасом своей будущей профессии. Окончив школу с медалью, он поступил на восточное отделение филологического факультета Московского университета имени Ломоносова, где учился сразу на 2 циклах – тюркском и иранском. Тогда МГУ привлекал к себе лучших из лучших молодых людей со всей страны. Достаточно сказать, что конкурс одних только медалистов при приеме составлял до 20 человек на место. Учиться среди таких продвинутых личностей было чрезвычайно интересно, но в то же время и ответственно. Окончив с отличием вузовский курс в 1952 году, Гарипов был оставлен на кафедре тюркской филологии как аспирант самого Николая Константиновича Дмитриева, выпустившего к тому времени свою непревзойденную грамматику башкирского языка. Путевкой в большую тюркологию Гарипову стала его кандидатская диссертация «Именное словообразование в башкирском языке», защищенная в том же МГУ в 1955 году. Некоторые ученые говорят, что надо менять образ жизни каждые 8 лет, потому что в организме происходят изменения, и через 8 лет ты другой человек. Но у меня 8 лет не получилось, но все-таки 3 работы я сменил. Первая работа у меня была после защиты кандидатской диссертации Академия наук Советского Союза, башкирский филиал в Уфе. Этому я отдал, пожалуй, 10 лет жизни. Прошел всю лестницу от младшего научного сотрудника до заместителя директора института. Потом мне показалось, что я здесь уже ничего нового не увижу, не услышу, и подвернулся случай. Меня пригласили читать лекции в Башкирский государственный классический университет, который тогда назывался Университет имени 40-летия октября. Мне это показалось интересным, потому что на старом месте
мы все друг друга слышали, переслышали, и уже заранее знали, кто что скажет по какому поводу. А здесь все было новое, студенты новые. Студенты тогда были более любознательные, чем сейчас. То есть они честно признавались в том, что они не все знают. Сейчас современные студенты, многие делают вид, что их ничем не удивишь, у них все в телефоне. Ну вот университет классический, побольше времени у меня там, 15 лет я там провел, но зато я там прошел докторантуру и защитил вторую диссертацию, докторскую, и успел за 15 лет позаведовать 3 кафедрами, разными, как вы понимаете. С 1980 года Гарипов работает в Башкирском государственном педагогическом университете заведующим кафедрой общего языкознания. Под его началом сформировалась стабильная работоспособная группа единомышленников, успешно осуществляющая учебную и научную работу в БГПУ и иных исследовательских центрах. Труды доктора филологических наук Гарипова по общей, сопоставительной и восточной лингвистикам пользуются у нас в стране высоким авторитетом. Его научное имя известно в США, Германии, Венгрии, Турции и других странах ближнего и дальнего зарубежья. Он является постоянным участником самых престижных международных научных конгрессов и симпозиумов. У меня несколько словарей. Во-первых, коллективные словари, которые вышли в Москве, русско-башкирские, башкирско-русские. Вот. Здесь вышли, пожалуй, впервые в Башкирии вышли многоязычные словари. Сначала я начал с 4 языков. Русский, английский, башкирский, татарский. Ну, такой скромный на каждый случай жизни. А потом уже, когда дело пошло, вышла моя книга «Семиречие Башкортостана». Это не 7 рек, а 7 речей, 7 языков. Опять-таки русский, башкирский, татарский, турецкий, конечно же, арабский, персидский и венгерский. Вот одни и те же понятия, но на 7 языках. Почему такой разброс языков? Потому что все народы, которые говорили, так или иначе связаны с Башкирией. Венгры были в Древней Башкирии. Башкирия была одно время, лет 300-400, большой стоянкой венгров. Венгры шли из Сибири на запад и сделали остановку на Урале, потом на Черноморском побережье, потом перебрались уже в Европу. Вот такие языки. Так что словари мы издаем очень охотно. И каждая работа у нас содержит лексикографический материал. Как член-корреспондент Академии наук Республики Башкортостан, он неоднократно выигрывал коллективные и индивидуальные гранты, привлекая к творческому сотрудничеству десятки исполнителей из ряда университетов и НИИ. Не только член Ассоциации востоковедов России, а параллельно у нас есть Российский комитет тюркологов. Вот я вхожу и туда, и сюда. Ну и делаем мы примерно в этих организациях одно и то же дело. Изучаем языки, знакомим окружающих, интересующихся, издаем постоянно журналы «Российская тюркология». Я член редколлегии этого журнала. В Москве и в Казани одновременно издается. Языки, в том числе и родной, требуют постоянной тренировки. Если не говоришь, не пишешь, не читаешь, то многое стирается в памяти, замещается другой информацией. Так что у меня в разное время разные языки были в активной разработке. Сначала были, как у всех, общие западные языки. Я по всем языкам сдавал кандидатский минимум, английский, французский, немецкий. Потом университетская учеба в Московском университете на восточном отделении по следам родителей.
турецкий, персидский, арабский, обязательно 3 цикла. Но вот из них, пожалуй, тюркский самый устойчивый до сих пор, потому что к тюркскому, турецкому прибавились, когда я переехал в Уфу, прибавились башкирский, татарский. И вот теперь мы с коллегой Хапишевой Татьяной Юрьевной изучаем оригинальный язык кришенов. Это тюрки, которые в свое время приняли православную веру. Не мусульмане, а так же, как и русские христиане. Занятия спортивными играми позволяют Гарипову поддерживать оптимальную физическую форму и не замыкаться в кабинетной пыли. Гармонически трудиться и отдыхать, работать и увлекаться чем-то помимо работы. Спорт очень был популярен в наше время. Например, я с своими коллегами несколько лет был чемпионом Башкирии по такому великолепному виду спорта, как бадминтон. И сборная нашего университета, сборная башкирского буревестника была известна и в других городах России. Мы ездили и в Москву, и на Украину. Последний наш выезд был на Кавказ. Мы стали чемпионами Северного Кавказа вне конкурса. Мы оттуда уехали, и началась война. Так что уже не до спорта было. Нет, спорт обязательно должен человек сопровождать в жизни. Если не спорт, то хотя бы физкультура. Хотя мне больше нравился спорт, потому что спорт – это борьба, конкурс, физкультура – это для себя. Не всякий к этому предрасположен. Во всех своих многочисленных делах и увлечениях Талмас Максумович неизменно остается неутомимым тружеником, остроумным собеседником, интеллигентом, эрудитом и человеком с большой буквы. Все эти качества постоянно притягивают к нему людей, делая их жизнь насыщеннее и ярче. Я отчаянный книголюб. Раньше я не пропускал ни одной новинки. Мы стояли в очереди, чтобы прочитать одну работу, одну статью, один роман или повесть в толстых журналах. Ночами стояли у книжных магазинов, записывались на собрание сочинения. Очевидность такова, что будущее за теми языками, которыми больше и чаще пользуются. Сейчас бесспорно язык номер 1 в мире английский. Есть прогнозы, есть такая наука, прогностика. Считается, что со второй половины этого столетия китайский язык будет все более многочисленным. Но это требует того, чтобы не только сами китайцы размножались, но чтобы на китайский язык переходили люди. Такой процесс идет, да. Но родные языки все-таки заслуживают того, чтобы их не забывали, чтобы им помогали. Вот наша страна, как и некоторые другие, показывает в этом пример. У нас существует красная книга, она где-то у меня есть, красная книга языков России, которых осталось не так-то много, не более сотни, даже, наверное, меньше полусотни. И на них говорит малое количество людей. Язык забывается очень просто, даже легче, чем изучается. Достаточно одного, чтобы дети не говорили на языке родителей. Все, это приговор. Поэтому от детей трудно ожидать сознания, но родители обязаны поддерживать детей, тягу к родным языкам. И вообще все старшие должны помогать младшим во владении языками. И тут никаких преград не должно быть.